Всем привет, дорогие друзья! У нас прохождение 3 главы Евген и Юджин, Метель. Игра Метель. И сразу говорю, как только я умираю, у меня экран, типа, две кнопки выйти заново, то придется закончить видео. Я не буду ничего вырезать, я буду говорить, как я и говорил. Тут будут некоторые шутки, которые могут не понравиться моим зрителям. Моим зрителям. Не критикуйте строго. Я не успел спросить, кто он и что ему нужно, как он И загляните на канал Топси. Пока я не потерял сознание. И сейчас всегда вот это почитать. Чтобы вы узнали предысторию этого Евгена. Да, я обещал видео с лицом, и лицо тут будет как постер. Все, начинаем. Вот, под первым у нас отмычка. Тут будут некоторые шутки от Валеры Гостер. Можете его посмотреть, я тоже смотрел. На канал Топси тоже загляните. Красный парень. Что за шум? Нельзя 2 раза шуметь, дебил. Да какого черта? Нет! Фух. Чуть опоздал со словами. И не обращайте внимания, что мне польская шоу на фоне. Вот идет. Погоди-ка, на жопу мою посмотри-ка. Что-то здесь не так. Вроде все на месте. Мозги твои не на месте, придурок. И продолжаем. Беги! Нет, не из этой двери. Как? Как? Нет. Дебил. Я на автомате закрываю дверь. Кстати, может, что-то этот Бобик закрыл? Сам заткнись. Я маничел. Сам заткнись, маничел. Так. Погоди-ка, на жопу мою посмотри-ка. Что-то здесь не так. Вроде все на месте. Кто это? А кто заходил вообще? У меня шоу идет, и я чуть не собрал слово понос. Вот тут. Что тут? Что тут у нас? А нифига там у нас. Сейчас мы смотрим пароль. Ой, пароль. Вот так надо только смотреть. Если вам не выпал ключ от той двери. Кстати, ночью вчера я прошел на секретную концовку. И напишите в комментариях, как получить маску рваный мешок в Метели, кто играл тут. Кто знает, кроме способа. Извините. Так, тут мы оглядываемся, смотрим, а я уже выключал свет.
А, так, ага, угу. Ага, угу, угу, ага, угу, ага, угу, ага. Угу, ага, угу, ага, угу, ага. Кстати, я не проверял бакс Белла и, кстати, Топси респект. Благодаря нему я не... Хочу это. Вот ты что-то вообще лезешь в чужую жизнь. Ты ходишь вместо же. Стоп. А вдруг Юджин гей? Ну, типа он гей. А он назвал своего типа такого. Нет, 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 нет. Ну все. Всем пока-пока. Пока-пока.